Выпуск с предупреждения от МЧС. Сегодня и завтра в Красноярском крае ожидается сильный ветер до 25 метров в секунду. И главное, морозы до минус 45 с метелью. Особенно сложная обстановка будет на севере региона. Так, в Енисейском районе температура местами будет опускаться до минус 42 ночью и 35 днем. В Туруханском, по прогнозу синоптиков, термометры покажут минус 47. Холоднее всего будет в Ивенки до минус 50 ночью и 45 днем. Спасатели настоятельно рекомендуют воздержаться от загородных поездок на ближайшие дни, но если вы все-таки соберетесь, не забудьте проверить состояние автомобиля и взять теплые вещи.